Здравствуйте! Я представитель Тернополя, города на Западной Украине. Сейчас я говорю на русском знак солидарности с русскоязычным населением Украины. Я побывал на многих конкурсах, олимпиадах, турнирах, познакомился с новыми людьми. Но сейчас очень неспокойная ситуация в стране. И мы хотим быть едины. Мы должны сегодня быть едины. Мы против войны.